Привет, ты на канале Hard3Info. В этом видео я вам расскажу, как удалить либо добавить аккаунт Google на устройстве iPhone 17 Pro Max. Для этого зайдемте в приложение настройки, в поисковой строке я впишу почта. Выберем про учетные записи, выберем добавить учетную запись и впишем нашу учетную запись. Идет загрузка. Затем нажмемте далее. И затем впишем пароль. После чего нажмемте Continue. Еще раз Continue. И наш Google аккаунт будет добавлен. Нажмемте в правом верхнем углу «Сохранить». Для того, чтобы удалить, надо на него нажать. И внизу будет тут «Удалить». И нажмемте «Удалить». И на этом все. Большое спасибо за просмотр этого видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал. И до новых встреч!